Крым разнообразен климатическими и геологическими условиями, поэтому выбор правильного фундамента для индивидуального жилищного строительства особенно важен. Это существенно влияет на долговечность и устойчивость здания, а значит и на ваш кошелек. Выбор типа фундамента для ИЖС в Крыму зависит от множества фактов: типа почвы, уровня грунтовых вод, веса строения и климатических условий. Ленточные, свайные, монолитные фундаменты – это три основных типа, каждый из которых имеет свои преимущества и недостатки. Чтобы точно не промахнуться, рекомендуем проводить геодезические исследования участка и консультироваться со специалистами в области строительства. Правильный выбор фундамента обеспечит надежность и долговечность вашего дома на многие годы вперед. Если вы не хотите разбираться в тонкостях строительства, доверьте это профессионалам. Записывайтесь на консультацию к нашим специалистам. Построим в срок, не выходя из сметы.